ель императрица собирается очень легко. Для удобства сборки все точки крепления и ветки промаркированы одним цветом. Для начала устанавливаем подставку и закрепляем крепежи. Потом ствол до упора и затягиваем. Затем вторую часть ствола и согласно цвету поочередно веточки вставляем в кассету. И расправляем их до нужной формы. Императрица, заснеженная шишками, изумительная по красоте елка. Темно-зеленая хвоя елочки припорошена снегом. Ветки украшают настоящие заснеженные шишки. Елка хороша сама по себе, так что практически не нуждается в украшении. Красоту ее великолепно подчеркнут электрогирлянды с прозрачными или голубыми диодами. Хвоя на данной елке выполнена исключительно из пленки ПВХ, поэтому она особенно пушистая и выглядит натурально. Неширокий нижний ярус позволяет установить вашу елочку даже в небольших помещениях. Безупречное качество и нарядный вид помогут создать праздничное новогоднее настроение. А при правильной эксплуатации елочка долго будет сохранять свой первоначальный вид.